Вот в таком месте ночевал. Минут за 30 палатку уже собрал. Вот вещи лежат. Осталось вещи собрать. И вот сейчас отремонтировать еще раз. Во. Это жесть просто. Хоть как-то посадить его на место надо. Мамадыше край надо что-то сделать. Потому что, ну, я так далеко не уеду. Это меня сковывает. Ну что, вот я и собрался. Сейчас еще пару движений и поеду. Село Десметьево. Это, кажется, крещенное село, как и весь сельский округ, потому что здесь крещенная Ярыкса, вот это вот тоже. Здесь даже Богородицкая церковь была. То есть это явно не мусульманская деревня, она крещенная, крещены здесь проживают. С 1710 года известно, всегда вот состав Мамадышского, в общем-то, района и входило. Десметьево. Да, и дома тут такие, уже не старинные. Ну, не все. Одна улица. А вот красивый дом слева. Еду в Мамадыш. Еду в Мамадыш. Вот здесь мусульманская деревня. Холмы, красота. И я приехал в село Старый Кумазан. Это мусульманское село, то есть татарское, мусульманское, соответственно. Вот. 1680 года. Больше информации о нем как-то нет. Ну, близко достаточно к Мамадышу находится, 13 километров. Таких вот тоже нормальных живописных местах. И есть где грибы, ягоды, как говорится, собрать. Тут Вятка тоже не так далеко. Везде есть магазины. Вот я ходил когда по Уральскому району, там не всегда встречалось. Тибет-Гузель. Не, я еду в Мамадыш, мне нельзя останавливаться. А то я тут на 2 часа завяну. Так, ну мечети основной пока я не видел, где-то, наверное, впереди была какая-то, ну так скажем, часовенька небольшая мечеть. Вот источник воды есть. А теперь подъем. Вот и самый серьезный подъем на сегодня, первый. Поднялся со Старого Кумазана. Как мне нравится, когда так дорогу на километр видно. Это значит, что ровняк. Сейчас будет катка 22, 23. Вот можно сказать. Мамадыш. Надпись Мамадыш.
Тройка сразу на въезде. Итак, въезжаю в Мамадыш. Какие планы? Вот мне накидали план, в принципе, посещения и мест, каких нужно посетить. Это и набережная, это и гора Пузаниха, или как-то так называется. Но она в самом городе. И здесь где-то вот сейчас через 500 метров поворот, красивый вид на Каму будет. Я вот туда сейчас еду сначала. Также хочу кушать. И поесть не мешало бы, прям нормально, чего-то такого. Хорошо, вот я тут ипподром проезжаю. Дети играются. Детский сад, что ли. Площадка красивая достаточно тут. Вот так вот играется. Ну да, детский лагерь какой-то. Да, река Вятка здесь недалеко, кстати, подает в Каму. Я, по-моему, пересекать буду на пароме как раз таки Вятку, чтобы попасть на ту часть. И здесь вот недалеко, может быть, даже видно ее долина Камы проходит. Елабуга, вот это вот, скорее всего, уже Елабужский район. На той стороне Республики Татарстан. Вау, конечно, вид потрясный. Вот так вот путешествуйте. Улица Ленина. Левша, авокадо. Вот здесь что-то, да, можно будет попробовать, посмотреть. Ремонт план. Ленина 121 Б. Магазин авокадо. И здесь вот СТО. Дай бог мне помогут с моим багажником. Сейчас сниму велобаул. И буду надеяться там высверлить, закрепить нормально его. А то я далеко не уеду, блин. На каких-нибудь камнях точно у меня все отлетит. Стадия 1. Стадия, говорю, 1. Не берет ничего, да? Вот так вот. Ну, вроде бы ушло все. Теперь надо придумать что-то с новой резьбой. Ну что, почти готово? Да. Вот. Закручивается. Теперь мне надо ключ. На сколько это ключ? 8. 8 на 8. Угу. Так, ну и это на место поставить.
И все. Ну что, спасибо ребятам из мастерской у левши. Благодаря им теперь я не боюсь за свой багажник. И мне показали маршрут на Пузанку. Пологий маршрут. На нее так обычно забираться нужно, а здесь он мне особо не нужно. Все сделали бесплатно. Зовут Айдар и Джахангир. На въезде по улице Ленина заезжайте. Помогут, чем смогут. К сожалению, надо ехать, а то время такой ресурс. Можно было бы его приостановить. Я бы с удовольствием здесь зачалился. Эй, мы снова на асфальте. Преследуем белую машину. Да, классное место. Снова спуск. А тут уже ветер. Спуск-то какой, а? Так, куда-то сюда. Нет, понятно, по асфальту. Арабелла. И Вятка. Пляж, Вятка. Люди рыбачат. Нет, я не буду на пляж сидеть, я проедусь по набережной плот, потому что сделали здесь прогулочную. Понятно. Ну, источник есть. Ну, слава богу, с водой у меня сегодня все в порядке. Площадка для волейбола пляжного. Ой, вода. Все, приехали. Какая-то сказка народная, что ли? О, мышь вообще интересно сделали. Тигр на саксофоне. Кабан дудочку дует. Конь гитары. Мало, обезьяна. Да. Шаурма чак-чак осталось. Ну и посмотреть еще то, что рекомендовали. Нашел резинку для палатки. Мечеть здесь необычная. Побольше такая, да. Городская. В Васке примерно такое же есть. Ну, в Васке она не обделана металлосайдингом, поэтому получше будет. Ткани, пивоман, мир мебели. Что-то где-то я блуждаю. Вот здесь параллельно, кстати, улица Советская. А, вот она уже. Это центральная, ну такая историческая улица. Оказывается, в Мамадыше вот есть свой лимонад тоже, как и в Кукмаре. Сейчас попробуем.
смотрю сегодня на выезд в Елабугу, 57 километров туда. По М7 в том числе. И Ленин снова молодой. Везде Ленин есть. Вот спускаюсь потихоньку по Советской. Kids, Meets. Тут вот детская площадка. Прогулочная улица получается. Тут камни какие-то интересные стоят. Память павших при исполнении воинского долга. Минус есть, конечно. Большинство домов отделаны либо плиткой какой-то, либо сайдингом. Мало что старинного тут сохранилось. Ну, такой парчик неплохой, ухоженный. Иду на спуск. Церковь впереди. Улица Советская заканчивается. Да, вот, конечно, здесь зона такая интересная, ухоженная. Ушли рельеф. Париж через Мамадыш, говорят же. Да, истории не знаю, но церковь явно века 19-го, может быть 910, может быть чуть раньше. Белые синие тона встречаются. Это как в Туличах тоже. А вот она Вятка. И я спускаюсь на набережную. Страшно. Да. Кафе, прокат, детские площадки. Сейчас развернусь, обратно в сторону поеду. Лодочки тут есть даже деревянные. Культура. Окультурили. Молодцы, молодцы. Ну что, Мамадыш порадовал. Ну хорошо. Хорошо, постепенно все облагораживается. Это отлично. С одного места попал в другое. О, Поволжский университет еще. Ничего себе. Привет, парень. А ты в Поволжском учился или что? Да, надо же, тут много кто из Поволжского университета нашего работает, кто отдыхает, кто живет. Ну, местные, в общем, мамадышцы. Все друг друга знают, вот и меня тоже. Я смотрю, Поволжский университет, ничего себе, думаю. Еду по озеру, здесь на карте дорожки нет, а она уже есть. Такое ощущение, как будто пешком идешь. Но нет. Такие беседки здесь стоят. День рождения у кого-то. Слушайте, ну приятно, приятно. Лежанки, качели, целая набережная. И тут вид на завод такой. Хоп. Отлично. Кстати, туалет есть. Бесплатно, если надо сходить.
Тут вот еще Мамадышский сырзавод. Известный сыр, отсюда возят, да. Так что Мамадыш производственный центр промышленный. Здесь много разных предприятий. Вот на выезде тут. Кафе Стоянка Чибис. А мне вот на тот перерыв, вот я брал без. О, вот это интересно. I am 7th Street. I'm going to Alabuga. Проехать можно. Грядка. Козлы, Костенеево, Котловка. Это все Елабужский район. Не прямо. На спуск. Тяжеловато сейчас подъем. Отдыхает быстро, надо, наверное, поесть. Муж. Да, вон видите, Мамадыш. Окончательно ухожу я с этой гряды. Сейчас буду спускаться в Елабугу уже потихоньку. Километров 10 осталось до поворота на Елабугу. Вот ем. Зашел в кафе. Пораньше, думаю, надо перекусить. А то бессилие началось. Едем изучать Елабужский район. На Колосовку меня отправляет. Вот. Осталось 15 километров. Посмотрим. Ну сейчас спуск типа должен быть.
Надеюсь, здесь дороги нормальные. Нижнекамск, Нефтеким. Трубы вот эти все видно сейчас. Горит там дым. Елабугу тоже видно, она на возвышенности. Ох, тут холодина-то. Такая прям сырость холодная. Ух. Колосовка. Мимо я ее проехал в итоге 2 километра. Река Танайка сейчас будет. В Елабуге много бродячих собак, я смотрю, уже несколько на меня нападать пытались. Это плохо. Ловить надо сюда. Как большим темпом еду. 2,5 километра до городища. Елабужское городище 2,5. Птиц Елабуга 3,8. Улицы широкие, считай 3 полосы. Светофоров почти нет. Вот тут такие часы показывают, что время без 28. Хоть где-то я к 8 успел, ё-моё. Мечеть красиво смотрится на дальнем плане. Такой худющий минарет устремляется в небо. Прям то, что надо. Мебель из Беларуси. Красный цвет. Памятник нефтянику, да, я его видел. Гуляй. Не буду. Шесток. Интересно. Офигенная красота, конечно. Открывается со всех сторон огни. Вот особенно здесь светится Нижнекамск. Вот он, Тойман, по-моему, как раз. Красота. Старинная часть Елабуги. Лучшего места для возведения старинного города не найдешь. Вот видите, да, все хорошо просматривается на километры, да, на десятки километров этого городища. Я поеду вот сейчас туда спускаться, где-то ночевать. Вот здесь на реке Тойме, наверное, буду ночевать, а то дождина заходит. Надо быстрее ставиться. Блин, тут все видно, надо за кустом где-то. А тут вот дома.